Вообще такая хорошая погода, солнышко. Угу, конечно, очень хорошая. Ну, а что тебе нравится? Хорошая погода. Пойдем домой, фильм посмотрим. Вот блин, Настя коза. Я хотела погулять, а она нет. Ладно, одна погуляю. Уйду от него, дальше не буду с ним гулять никогда. Даша, иди посмотри, какое крутое видео я тут нашла. Даша! Даша, ты где? Даша! Блин, вот куда эта малявка убежала? Вот нельзя даже в телефоне посидеть, как она уже куда-то слиняла от меня. Вот где ее теперь искать? Бесит. Еще и мяч здесь оставила. Прекрасно. Ага, пошла мне искать. Вот ведь будет ей наука. Захотел со мной играть, вот и будет. Вот еще переживает и ищет меня. Пусть. Пусть Настя меня ищет, а я сухарик буду кушать. Мама, короче, мы там Дашу потеряли. Я, короче, не знаю, как это произошло. Я сидела просто так на лавочке, смотрела видео, а там, короче, я зову Даша, а ее там уже нет. И все, это капец. Привет, Настя, я дома. Надо ли, ведь друг от друга мы, надо ли.